Я никогда не задумывался над этим. Чтобы охранять мое здоровье. А, каким образом? Уселяки. Ну если с вами что-то случилось, вас лечат, да? Должь лечат дни. чем? Лекарствами за мой счет. Вот, да. лечат лекарствами и услугами. Ну, давайте посмотрим же все-таки вот на суммы, которые у нас идут да, э, есть, затраты заработная на нарахование на них и потом уже то что идет на лекарства все-таки вот это вопрос я еще хочу коснуться все-таки вопрос а, а, оплаты на койко мест мы платим не за какое-то лекарство извините меня больного от ну, даже такую очень грубую сферу возьму, да, ВИЧ-инфицированного. Мы не вылечим кроватью. То, что она топится, или она стоит каждый, но каждый день по сто две гривны. Или, да, по 102 гривны списывается на эту кровать. А на больного выделяется 2 гривны 96 копеек. Но это несопоставимые цифры. Хотят изменить эту концепцию мышления вообще так. Вот ну, просто в Киеве есть, везде пока хотят пока это изменить, но главрачи, я вам скажу, смотря день, кто, ни один главврач не хочет это, изменения этой <свят> системы. Вот поверьте мне, ни один. И будет все делать и своими и чужими в первую очередь костями ложиться, чтобы да. это не произошло. Вот. Я хотел бы вернуться к нашей презентации, к моей. Я почему-то включил вам Google. И если мы уже по, по цифрам, у кого-то есть, если еще вопросы есть или нету. То... Самый главный и первого вопроса мне кажется в том, что горздрав не владеет информацией о своем бюджете. Абсолютно. Он его не составляет. Но это же преступление. Это абсолютное преступление. У меня в квартире есть мой бюджет в доме есть свой мир и так далее, а здесь отдел горздрав управления не не владеет информацией, не имеет информации, не планирует это, это, преступление, это нам для хороший вопрос для да, да, того смотрите, вопрос, кто -то хочет вы... еще можно сделать пометку. Вот Светлана прочитала в своем Подносите. обязанности полноважнее распределяет, а подает э, в установленном порядку пропозиции до проектов. И она не дочитала, забезпечивая у межек своих, своих их выполнение. То есть, роль э, э, да, ведет контроль, забеспечивает. Это, про контроль, это контроль не жаль, ключевое. Это... Но э, в этом вот э, в расположении я бы уже хотел, может быть, рекомендовать то, что забеспечивая в межах своих повноважений. Это очень размытое э, понятие. Тут нужно конкретизировать либо повноважнее, либо по какому приказу, э, либо уже по какому закону они работают. Тут нужно четко делать ссылку, потому что вот это вот из-за этого у нас... Большая проблема в стране это безответственность. Ну, человек скажет, вы должны то-то, а ему э, врач говорит, не-не-не, это не входит в мои полномочия, не да, почитайте его тут. Свет, можно еще одну реплику? А вот это вот все исследование можно, чтобы ты представили на общественном совете, чтобы разработать рекомендации для... Вот мы сейчас с вами их вырабатываем. Черновой мы вариант сейчас силы, да. мы сейчас будем вырабатывать. Мы, вот просто это просто того, смешно, что каждому прошу. дадим, кто захочет, мы дадим еще вот эти, которые мы сейчас обсуждаем. Вы еще там что-то додумаете, что-то, какие-то запросы можете сделать, подготовить какие-то... вопросы. Мы сейчас то, что мы вам хотим предложить. А когда мы... Тем более, что я хочу всех проинформировать. В сентябре месяце мяска наши а Громадська рада уже ухвалила рішення про призначение громадских слушаний. Рекомендация, она уже вынесла рекомендацию в иконкому, провести громадские слухания за участью посадовых осиб. Вера вот делала по результатам верного доклада, а верный доклад был основан на вот этом вот мониторинге. Мы с ним вместе этот доклад готовили. Но решение тут одно только, кадровые и, изменения. И, и решение о проведении громадских слуханий же громадская рада ухвалила. Единственное, что сейчас додавить надо, чтобы по факту они организовали, провели, и тогда и вы уже будете владеть информацией вот этими нашими что тогда работает и плюс наши еще будет ну давайте не будем задерживаться до второго пункта давайте дойдем мы уже собственно плавно перешли ко второму пункту наша общественная организация очень как бы старается идти в ногу со временем да использует разные интернет-технологии опыт наших коллег из других областей регионов во многом это подсмотренный, подсмотренный проект одесситов, у которых они были пилотной областью, там это было на областном уровне. Ну, Все называется, мы назвали этот проект Прозоре бюджету Мисс Донбассу. И есть на нем целый раздел, вы можете на сайте посмотреть, есть целый подраздел доступно пролики по рекомендациям перешел. Нет, не рекомендации, я рассказываю о том, что мы делали. Вот, если вам видно, можете вбить в интернете offbudget.org.ua и потом Лига. Это госсайт, скажем так, где есть разная статистика. И вот там как раз вы можете посмотреть, то, ну, это такой вопиющий случай, там там вот я находил данные, когда на больного... Спида на лечение меньше трех гривен выделяется, а на содержание его койко места 102 гривны в день. Это у кого-то из северных областей, но поверьте, ситуация почти везде аналогична и не особо меняется. Мы хотим предложить, чтобы вот эти списки, которые обязаны по закону вывешивать в больницу да, о наличии о перечне медикаментов, которые... Второй тут, вопрос. Тут, тут уже, что мы можем сделать. А я бы хотела для того, чтобы прежде чем он предложит, они уже разработали и пропозиции, что, что они хотят нам предложить город. Сначала нам все-таки определиться, в чем же проблема. Есть ли у нас и какие проблемы сегодня в сфере предоставления медицинских услуг в городе и коммунальный музей. Давайте определимся. Я вижу для себя на сегодняшний день как пациент, как потребитель этих услуг. Такие проблемы как ограниченный доступ пациентов до лифтов и диагностики. До лики вы поняли, да, какие суммы бюджетных средств, миллионы выделяются непосредственно на медикаменты. Я, например, в том году сделала доследжение в нашей группе жизни Краматорска, кто из граждан имел возможность получить бесплатно от медзакладов лики в процессе ликувания. Значит, порядка из 100 лики и э, диагностики там рентген там анализы какие-то и 100 человек которые э, приняли участие там по моему 13 человек сказали что они что-то получали что-то получали причем у, из 13 я обратилась к двум в том числе и к Владимиру Алексеевичу. И спросил у него, а что ж вы все-таки вспомните получали? А он мне говорит, это да, то, что я получал в НКМЗовском, когда он работал в НКМЗ, то я получал там в нашем цеховом. Я говорю, так подождите, я же о городских, я же опрос делал о городских, <клых> то есть уже отлетает. То есть из 113 человек, которые сказали, что что-то получали, я так подозреваю, половина действительно от наших коммунальных зарплат ничего не получает второго человека, которому я позвонила, уточнить, ты же проголосовал, что ты что-то получал, что именно ты получал. Да то я по знакомству лечился. Поняли, да? То есть я делаю вывод, что из 100 опрошенных, ну, в лучшем случае, 7 человек что-то получали. Тем более, что я была вчера, например, в терапии в больнице, там висит список, раньше его не было, в связи с эпидемией гриппа пациенты имеют право бескоштовно рентген, Два дня забеспечения спирт, вата медичными засобами. Мы, мы там что то на два дня. И какими-то медикаментами, два или три наименования на один день. С диагнозом грипп. Да, только в связку с... Этой самой. Плюс буквально вчера я разговаривала с одной девочкой.